Здесь все место отведено вот этим пернатым красоткам. Курочки чувствуют себя здесь очень вольготно. С правой стороны для них построен курятник. Из деревьев здесь груша, яблоня, черешня, персик, абрикоса. Ну вот, сад есть, огород не сажался. Но в целом местечко есть, если нужно, захочется очень посадить несколько грядок. Добрый день, друзья, с вами я, Екатерина Романенко. Вы смотрите наш канал «Переезд в Краснодар», в Краснодарский край. Канал для тех, кто планирует купить дом или купить квартиру в городе Краснодаре, в его ближайшем окружении. А также напомню, что работаем для вас сейчас по Каневскому району, в сторону Азовского побережья, в сторону Приморско-Ахтарска, уже не 70 километров, как обычно, а в радиусе 130 километров, но только пока, друзья, в этом направлении. Также для тех, кто впервые на нашем канале, мы Центр недвижимости «Компромисс». Как агентство недвижимости готов вам помочь купить, подобрать локацию, дом, квартиру, которая подойдет именно вам. А если вы собственник объекта недвижимости, также пишите, звоните, с удовольствием с вами пообщаемся и поможем продать вам ваш объект, найдем ему хорошего покупателя. Что будем сегодня с вами смотреть? Давайте будем заходить на участок. Сегодня мы находимся с вами в станице Плостановская, станица Деньского района. Вот такой красавчик нас встречает, уже напрыгался, вот, нас поприветствовать опять решил. Будем смотреть с вами жилой дом на земельном участке в 5 соток. Дом 2017 года постройки, дом полностью кирпичный, с интересной очень планировкой. Ну, давайте обо всем по порядку. По ширине фасада здесь у нас, друзья, порядка 15 метров. Вот в откатные ворота вот сюда заезжали две машины. И вот, пожалуйста, вам ролеты. Две машины заходят вот сюда в гараж. Придомовая территория. Здесь у нас тротуарная плитка. На противоположную сторону от меня расположились кустарники. Там что-то такое декоративное, очень красивое. Давайте будем обходить дом и посмотрим, что же у нас там расположилось. Здесь вот в таком интересном формате перекрыт проход, потому что держит курочек. Давайте будем заходить. Огорода здесь нет, здесь все место отведено вот этим пернатым красоткам. Здесь все место отведено вот этим пернатым красоткам. Курочки чувствуют себя здесь очень вольготно. С правой стороны для них построен курятник. Из деревьев здесь груша, яблоня, черешня, персик, абрикоса. Ну вот, сад есть, огород не сажался. Но в целом местечко есть, если нужно, захочется очень посадить несколько грядок. Дом расположился на 5 сотках земли, дом большой, 120 квадратных метров с подвалом, 8400 стоимость объекта. Давайте, пока мы находимся на участке, вот сюда покажем лесенку вниз в подвал, спуск. Глубокий там достаточно подвал, из 2 помещений состоит. Там все захламлено, света нет, к сожалению, поэтому не спущусь. Будем с вами сейчас возвращаться к дому и осматриваться далее. Но сначала хочу еще показать, что есть у нас вот такая спряталась сбоку летняя надворная постройка. Здесь оборудован у нас летний душ. Так, ну что, участок мы с вами весь осмотрели. 5 соток назначения ИЖС у дома. Будем переходить и осматриваться уже изнутри по самому дому. Что касается места в станице, мы порядка 6 минут, здесь остановочка общественного транспорта, также рядом дом культуры, магазин. На школу ориентируемся на 5-ю, 13 минут до нее пешком. И, друзья, здесь буквально 50 метров у нас до речки. Тоже такое место очень для рыбаков, для погулять, на воду посмотреть, очень хорошая. Ну что, дом у нас сам 2017 года постройки, я сказала 120 квадратных метров, давайте я разделю площадь. У нас 93 метра, это будет по жилым помещениям, по общей площади дома, то, что по свидетельству, да, как говорится, а остальные метры квадратные, это у нас огромная пристроенная закрытая терраса. Но в целом получается общая площадь дома 120 метров. Давайте будем заходить в дом, осматриваться изнутри. Дом достоин внимания. Ну что, друзья, дом у нас начинается с такой прихожей, крылечко закрытого, стеклопакеты со всех сторон, тут даже крючочки вот такие вот сделали, да, чтобы можно было какую-то такую быструю одежду повесить. Ну и далее мы уже проходим, попадаем непосредственно в сам дом. На входе у нас прихожая,
прихожая 11 квадратных метров, на полу лежит керамогранит, стены оклеены обоями, потолки здесь двухуровневые, получается, как гипсокартон с точечными светильниками, и внутри натяжной потолок. Далее в левую сторону у нас идет площадь гостиной, площадь ее составляет 21,3 квадратных метра, стены здесь оклеены обоями, также такой фигурный потолок с точечными светильниками, люстра. Все вот в том виде, как вы видите, в видеообзоре у нас остается к продаже данного объекта. Ламинат здесь лежит на полу. Такая большая, хорошая гостиная. Опять же, нестандартная планировка, очень интересная. Когда мы, друзья, выходим с вами из гостиной, то вот здесь у нас прямо напротив двери расположился шкаф-купе. И далее выше по ступенчикам поинтересовалась, почему так. Нет, это не было старой части дома, никакой, это была вот придумана такая планировка, да, вот что сюда повыше, дальше у нас пойдут жилые комнаты. Собственно говоря, мы сейчас с вами их и осмотрим. Предлагаю переходить к осмотру жилых помещений. Так. Ну что, поднимаемся и переходим к осмотру непосредственно жилых помещений. Сантехника вся в хорошем состоянии, потолок натяжной, матовый с точечными светильниками, пол, стены облицованы кафелем. 4,4 квадратных метра площадь. Далее переходим к осмотру первой жилой комнаты. 11,5 площадь ее составляет, стены оклеены обоями. Декоративная вставка по обоям сделана, также фигурный потолочек, все очень симпатично. На полу лежит ламинат. Первая спальня мы с вами посмотрели. Далее переходим к осмотру следующего жилого помещения. Комната площадью 13,9 квадратных метров, почти 14 квадратных метров площадь данной комнаты. Стены здесь оклеены обоями, на полу лежит ламинат, потолок натяжной, матовый. Две жилые комнаты мы с вами осмотрели, гостиную. Посерединке расположился у нас здесь санузел. Санузел, туалет, ванна раздельная, да, мы поняли. Стены облицованы также кафелем, на полу кафель, в таком формате. Площадь 1,6 квадратных метров. Далее переходим к осмотру непосредственно зоны кухни. Площадь ее составляет 19 квадратных метров. Просторное помещение. Стены здесь оклеены обоями, на полу лежит красивый керамогранит, прям хорошо сочетается со светлыми обоями, темными дверями и вот этой вот мозаикой на рабочей поверхности. Кухонный гарнитур остается в том варианте, как вы видите, варочная панель, вытяжка, холодильник, сплит-система установлена, мойка, все это вот как есть, так и остается. Далее мы переходим вот в такую дверку и попадаем сюда в котельную. Двухконтурный газовый котел работает на отопление и на горячую воду. И далее через подсобное помещение мы попадаем вот в эту пристроенную веранду-террасу, которая добавляет к нашим 93 квадратным метрам еще 27 квадратных метров. Здесь зона отдыха, здесь терраса, здесь веранда. Все это как отдельная закрытая комната. И очень важно, что это все далеко от жилых помещений. Можно и посидеть, и погулять, и пошуметь. Да, никто никому не мешает. Здесь же расположился камин. Камин на противоположную сторону от меня. Прям, как говорится, натуральный камин, настоящая печь, да, похрустеть дровами, здорово, посидеть, полюбоваться тишиной, как говорится, после тяжелого рабочего дня. Ну что, классное место мы с вами осмотрели, территория отдыха, прямо нет вопросов. Ну и отсюда у нас выход с вами получается на участок. Вот отсюда мы как раз-таки с вами и заходили. Итак, мы с вами осмотрели сегодня дом 120 квадратных метров общей площадью, включая вот такую большую комнату-террасу со своим собственным настоящим камином на земельном участке в 5 соток, станица Плостановская. Дом с полным ремонтом, практически весь мебелированный. Если такой вариант объекта вам подходит, пишите, звоните по стоимости 8400, напомню, обязательно вам его покажем. Дом по формату «Заходи и живи». Место в станице прям очень хорошее. Подписывайтесь на наш канал, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки. Не забывайте подписаться. Вот внизу ссылочка на наш телеграм-канал, если еще не подписались. Когда планируешь купить или продать дом, очень важно быть в курсе событий именно по тому региону, куда переезжаем, да, или в котором находимся. С вами я, Екатерина Романенко, Центр недвижимости «Компромисс».